Белунут Скагра, Клод Валерий Викторович, Капитин Мугаспальца, ну и еще... Даже, <связываю> даже раненый, <связываю> даже аплодируем <связываю> ему. Город э, Старбейц работает с нами. Мы присутствуем на его базе, работаем, наш склад работает. Сейчас временно прекратили, и он в не недоумении почему. Потому что Старбейц с Украиной, и всегда и будет, я ему даю... Добрый день, уважаемые друзья, и что я хочу сделать. Мне нравится эта фирма, я уже давно с, с ними работаю. Вся техника, которая есть у нас она в принципе у меня находится в моем хозяйстве. В принципе, для меня нового не будет. Именно как она себе покажет в работе. Я ее знаю очень хорошо. Техникой я доволен, обслуживанием доволен. Что на сегодняшний день самое главное? Чтобы вовремя техника обслуживалась и вовремя были поставленные запчасти, и вовремя приехал инженер. Что я хочу сказать, Вот за, за все время, за три года, сколько я работаю с, этими, с этой фирмой, проблем не было ни разу. Люди выезжали в течение 2-3 часа, и техника опять шла в работу. Хочу особо выразить благодарность директору, потому что были всякие моменты, как всегда, нехватка денег, люди всегда идут на уступки, всегда помогают делает раскрутку платежа с под пониманием относится к нам. Так что очень большое спасибо и спасибо менеджерам, которые в свое время приехали и предложили мне эту технику. Техника я очень доволен. Вся техника, которая есть, комбайны. Я был на выставке в Анновере, и тогда мне очень понравился этот комбайн. Он действительно занял первое, первое место среди комбайнов такого класса. Так что я вот, мне вот очень приятно здесь находиться и еще раз очередной раз повидать эту компанию, повстречаться с ним. для вас. Спасибо.